Старый Оскол. Господин Супранович, надо очень серьезно отнестись к этому вопросу. Посмотрите на стол. Посмотрите на стол. Красноречиво, господин ведущий. Красноречиво. То есть, скорее всего, следующими двумя вопросами будет блиц и суперблиц. Даже если вы выиграете сейчас, этот вопрос вам все равно нужно будет взять либо то, либо то. А если вы проиграете, то придется брать и то, и то. Хотя, может быть, Волчок выберет и другой вопрос. А сейчас против вас играет студент Алексей Ломоносов из Старого Оскола, Белгородской области. Форма этой клумбы напоминает туристам, в какой части света они находятся. А нам с вами еще и намекнет, в какой именно деревне. Внимание, вопрос. Назовите эту деревню. Это Урал, где-то на Урал, да. На Урале должно быть, нет? Почему? Какой деревня? Какой клумбы? Какой? Олимпийская деревня. Форма компаса какого-нибудь. Какой части света? Европа или Азия, допустим? Азия, Африка, Австралия. Цветом обозначается. Это какая-то конкретная клумба или род клумбы? Это какая-то известная деревня, которая находится на границе Европы и Азии. Нет, ну это твоя, что? Ну, есть. Давайте, думайте. Есть ли правда Олимпийская деревня? Какая-то клумба в Олимпийской деревне? Цвет клумбы в этой ситуации, если она кольцо, намекает на то, какой это материк. Но почему часть света? Да, конечно, она будет цвета Я тебе клумбы. говорю, цвет Я как не материк. понял, Да. все, Но это не прекрасная версия. цвета напоминает. Какой деревне в Олимпийской? Как она Потому что Форма этой клумбы. цвет. Надо говорить, что это за форма. деревне, а Клумба необычной формы. Ну, потому что надо быть того Какого цвета европейский круг для начала мне скажите? синий. Я не знаю. Это черная форма, это Другую версию. Бутылка шампанского. Я не знаю, ну, необычная же форма должна быть. Снежинка, шестиконечная Форма звезда. клумбы может на цвет указать. Какой цвет? Ой, на часть света. Как Потому что это ассоциируется. Итак, тишина. Кто отвечает? Скажите, кто отвечает, и я повторю вопрос. Кто отвечает? Ответишь? Понимаешь? Олимпийская. Ответит Анастасия Шутова. Анастасия, форма этой клумбы напоминает туристам, в какой части света они находятся. А нам с вами еще и намекнет, в какой именно деревне. И вам нужно назвать эту деревню. К сожалению, у нас родилась только одна версия о том, что это Олимпийская деревня. А в какой части света она находится? Ну, в зависимости от того, где игры проводятся. Нет, ну же у вас название деревни, Олимпийская деревня, независимо. А как Олимпийская деревня, как клумба, что-то, да? Скажите, пожалуйста, а вот для всех туристов одно, а для нас с вами еще и другое. В чем тут дело, Анастасия, как вы думаете? Для всех туристов в мире это одно, а для нас с вами другое, еще и другое. Думаю, что у меня нет версии. Внимание, правильный ответ. Какая форма клумбы может напоминать, в какой части света вы находитесь? Форма латинской буквы «И». Посмотрите на экран. Слово «Европа» начинается с буквы «И». А для нас с вами это еще и буква «Ш». Эта клумба находится в деревне Шенген в Люксембурге, где было подписано Шенгенское соглашение. Буквы Е и Ш. 5-4. 5-4 в пользу телезрителей.